Хотите шок? С вами Левашок. И сегодня я буду из шарика делать магнит. Еще буду делать молнию дома. И буду делать салют! Ура! И до шарика магнита мне нужен шарик. Какая у него прикольная рожица. И голова моего Платона. Платон, можно мне твою голову шарик натереть немножко? Он сказал да. Еще, когда я натеру шарик, он будет притягивать у меня конфетти и Геркулес. Это моя любимая каша. Шарик, ты готов? Наверное, он готов. Начинаем. Натираем. Наверное, есть магнит. На счет 3 мы будем проверять. 1, 2, 3. Первый компонент. Смотрите, видите, конфетти притягиваются. Шарик их притягивает к себе. Вон одну взял. Падай. Конфетти, падайте. Шарик утащил с собой кучу конфетти. Так. Заряда маловато. Надо еще раз потереть. Так, потерели. Теперь будем притягивать конфетти. Смотрите, видите? Конфетти летают. Вот они тут к шарику прицепились. 2. 1 прилип. 3. 4 вроде прилипли. Вот они прыгают. Вон сколько конфетти прилипло. Теперь будет Геркулес. А Геркулес... Смотрите, Геркулес тоже притягивается. Вон притянулись. Притягивается. Но заряда маловато. Надо будет еще раз потереть. Ой, конфетти падают. Заряд кончается. Что же будет? Так, еще есть заряд. Давайте, Геркулес. Смотрите, Геркулес как летает. Ой, оп, оп. Ой, а Геркулес очень хорошо летает. Вот, смотрите, капельки Геркулеса остались. Вот еще. Дай какая янюшка, научись голову. Смотрите, Геркулес летает. Вот, немного Геркулеса прицепилось. Справился шарик. А ты не хотел. Этот шарик все не хотел опыт снимать. А справился же, хорошо? И опыт с Геркулесом и конфетти был успешный. Шарик-магнит называется. Пробуем теперь запустить шарик на стену. Интересно, прилепится он? Прилепится. Что я вообще сказал? Не знаю. Прилепится он на стену? Наверное, прилепится. Давайте попробуем. Только надо взять очень много заряда, чтобы шарик точно прилепился. Но я, наверное, возьму другого компонента. Шарик уже как бы не очень такой. Ты не хочешь сниматься. Вот такой шарик будет. Он сегодня немного недоволен днем. Давай, Платоша. Надо, чтобы шарик обрадовался. Возьмем у тебя много электричества, чтобы шарик точно прицепился. Терем. Все, наверное, много. Сейчас попробуем его кинуть. Кидай. Не лепится. 2 раз. Че он? А шарик что-то на стену не хочет прилепляться. Может, еще раз надо попробовать? Может, неудачно натер. Так, Платош, давай. По-моему, слишком сильно. Так, натер. Давай. Прилепяйся. Ой. Ну да ладно, этот шарик.
хочет тоже прилепляться. Кстати, но если честно, он нормально так прилеплялся. Он так немножечко касался, но вам это, наверное, незаметно было. Сейчас мы будем делать молнию. Я возьму 2 шарика. Один. Вот такой вот. И еще один. Я их натяну электричеством. И при свете, нет, не при свете, при темноте ударю. И должна получиться какая-то молния. Проверим? Наверное, получится. Света тут нормально будет, если я все выключу. Поэтому можем начинать, что ли. Вот, я возьму на этот раз такой веселый и грустный. Веселый с грустным, когда связываются, образуется электричество. Разряд большой дает. Вон, отлетел один. Наверное, будет что-то. Пробуем натереть. Терем. Пита, тебе как-то там нормально? Электричество-то не взяли? Чего ты так на меня смотришь? Так, стой. И второй шарик. Терем. Давай, электричество, появляйся. Ух ты, электричество. Шарик улетел и куда-то там прилепился на стену. Надо за ним сходить. А этот шарик хорошо прицепляется. Может, он будет на стене висеть? Так, натерем еще раз. Что это, какая-то стена, что ли, неправильная? Что-то шарик не хочет. Может, туда надо прилепить его? Сейчас попробуем. Уи! Может, здесь будет? Не хочет. Сейчас мы будем тереть шарики от голову Платона и сообразуем молнию. Наверное, получится. Что, не получится, Платош? Платош говорит, не получится. Но надо все проверять. Терем, как мне, наверное, не нравится. Все волосы у него встают. Так, теперь надо выключить свет. Включаем эту лампу. Выключаем эту лампу. И сейчас я выключу это. О! Сейчас будем прикасаться. Чего не работает? Сейчас еще раз. Надо, может, об голову Платона еще раз натереть. Сейчас я тут натеру. Нет. Какой он выйдет? Вот. Что-то не работает. Чего эта молния не работает? Странная молния. Как вы видели сами, молния что-то не хотела работать. Может, я слишком мало электричества взял? Может, надо у Платона еще раз электричество взять? Ну, наверное, не стоит. Все-таки не сработало, да и не сработало. Теперь я сделаю получившегося, не получившегося. Опа-то! Салют! Ура! Сейчас я начну делать это. Берем конфетти. Сейчас в 2 руки. В одну руку. Все рассыпалось. И в другую руку. Ну, как-то так. Сейчас я сделаю салют. 1, 2, 3. Ура! С победным опытом! Круто! А теперь у нас с Платоном будет соревнование, кто больше шариков лопнет. Не спрашивайте, почему на мне конфетти. Это все после дождя его. Салюта. Сейчас мы начнем лопать шарики. Ты согласен? Кто лопнет больше шариков? Честно, я не знаю. И как их лопать тоже я не знаю. Поэтому попробуем как-нибудь. 1, 2, 3. Спасибо. 1 шаг, 2 шаг, 3 шаг, 4. Я выиграл! Мама!
то он обиделся, что он не смог лопнуть ни одного шарика. Но было клево. С вами Лёва. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!